Всем привет! Я бы хотела поговорить о моем предыдущем видео. Итак, после этого видео на меня полилось и очень много хейта. Ребята, присмотритесь, пожалуйста, на начало. Там вместо вот этих вот клоунов и обрыгашек короны и сердечки. Извиняюсь. Так вот, что же это получается? То есть меня захейтили за вашу же невнимательность, то, что вы не увидели сердечки, короны там и так далее. Типа что? И вы серьезно думаете, что я, фан Хулибама, буду записывать такое неадекватное видео? Но нашелся все-таки один адекватный и внимательный человек. Да, вот этот человек. Он у меня уже в подписках. Всем спасибо, всех люблю.